Labas rytas, brangieji. Haleliuja, aš tiesiog kviečiu jūs visus maldai prieš tarnavimą. Haleliuja. Haleliuja, kembala su to tereba, kėta lamba. Tiesiog atverkit savo širdis, atverkit savo balsus, paleiskit savo balsus. O pamirškit apie tai, kad malda tai yra aš ir Dievas dviese, kai nieks negirdi. Amen. Tai yra tavo asmenio laiko ir tavo asmenės maldos formatas. Haleliuja. Čia mes visi susirenkam kartu šlovint, kartu atvert savo širdis. Tiesiog išjudėk iš savo vietos, užim kažkokią poziciją aktyvę, nes visgi kūnas jisai labai daug nusako apie mūsų poziciją, apie mūsų požiūrį. Haleluja, kemba babara sotura bakede diala soda. Vendira babara kenda la sola teda. Gemba la sotura la bate didira la saia. Engira la sot, aš noriu priminti, kad Dievas yra antgamtinis, absoliučiai antgamtinis. Aš noriu priminti, kad tu esi absoliučiai antgamtinis, nes tu negimėjai šitos žemės vien, tu gimėjai iš jo dvasios. Tu esi lygiai toks pat antgamtinis. Hembara, pradėk žiūrėti save kaip į antgamtinį kūrinį, kai antgamtinė būtybė. Prasidainuoja visi kartu. Aš sakau antgamtinės būtybės, aš sakau antgamtinis laikas, aš sakau antgamtiniai stebuklai jo buvime, aš sakau antgamtinės būsenos, antgamtiniai pergyvenimai, antgamtiniai matymai, regėjimai, aš sakau antgamtiniai atstatymai, aš sakau viskas, kas yra antgamtinio, viskas, kas yra Dievo šitoj vietoj dabar, per antgamtinius žmonės, per antgamtinį tikėjimą. Tegul dangus girdi jūsų balsus. Gamtinė būsena. O, pradėk matyti save ant gamtinės būsenos. Ne tu priklausai šiam pasauliui, bet šis pasaulis priklauso tau kaip Dievo kūriniui. Aš noriu, kad mes prisimintume, kad tai yra absoliučiai antgamtinis veiksmas. Nes viešpatės vakarienė tai yra antgamtinis pasireiškimas tavo ir mano gyvenime. Tai nėra kažkoks vynas, tai nėra kažkokia duona su kažkokia mistinė sąvoka. Ne? Gyvybė. Uu.
sakyk, aš pagimdytas iš antgamtinės Dievo dvasios. Aš ne iš šio pasaulio. Aš ne iš vyro noro gimęs. Aš gimęs iš jo troškimo, ant gamtinio Dievo, įkvėptas dvasia, viduje savęs aptik ant gamtinius pasireiškimus, aptik savyje dangų, kurio dalimi tu esi.
duota tau išrinkta, ypatinga, suteikta malonė. Jėzaus kraujas, jūs galite imti, jūs galite vaišintas, jūs galite valgyti Dievo vakarienę. Жилок, аж Иисус.
gailestingumo meilė gyva. Leis bangoms dužt į mane. Gailestingumo bangoms dužt į mane. Gailestingumo Bangoms dužt į mane.
meilės bangos. Meilės bangos. Pamatyk, pajausk. Priimk tos bangos. O, aleliuja. Tegul pripildo meilę. Tegul pripildo džiaugsmas. Tegul pripildo ramybę. Nes jo bangos. Aleliuja. Jos ateina ant tavęs, ant tavo šeimos, ant viso miesto. Ateina meilės bangos, meilės bangos. O, šakėlė mano. Pamatyk tą žmogų, kurį tu nori, kad meilės bangos aplankytų jį. Tiesiog pamatyk tą žmogų. Nukreip tas bangas į savo šeimą, į tos žmonės, kuriuos tu myli, kuriems reikia Dievo meilės, Dievo aplankymo. Tegul tai vyksta dabar. Tu gali valdyti tos bangos. Tu gali matyti, kaip Dievo meilė. Kaip Dievo meilė aplanko tavo žmogų. Kaip kažkas pradeda juoktis. Ateina viltis, džiaugsmas, tiesiog pripildo žmogų. Jisai visą rytą buvo nevilti, bet dabar jisai juokiasi. Aleliuja. Aleliuja. Ateina viltis. Viskas nepasibaigė. Yra viltis. Yra viltis. Dievas numatė planą. Dievas numatė tau gerą žinę. Jis turi tau gerą žinę. Jis visada turi gerą žinę. Kokia situacija bebūtų. Jis turi tau planą. Jis turi tau viltį.
Pasitraukia. Melas pasitraukia. Šviesa ateina. Viltis ateina. Atmosfera nepasitraukia. Aš tiesiog matau, kad kažkam tiesiog reikia išgirsti, kad rytas ateina, kad rytas jau yra, kad jau švinta, kad jau ta naktis, tas periodas tamsus, jis praėjo, jisai traukiasi. Ашрамс.
mano akis regės. Per visą tai ramybė tik tavyje. Per visą tai, visą tai ramybė upe per mane. Žemė lyg dangaus nuo balso jos stipraus jūros audros sumaištis nurims nutil širdį ir visą tai viešpatį mano akis regės. Per visą tai ramybė tik tavyje. Per visą tai, visą tai ramybė upe per mane tekės. Pamatyk, kai tai teka per tave. Dvejonių nebebūs širdy, nors akis ją ir nematys. Ir kalnas šis, kuris prieš mane, nukris jūros vidury. Amen. Per visą tai viešpatį mano akis reikia. Per visą tai ramybė tik tavyje. Per visą tai viešpatį mano akis regės. Tik tave, tik tave. Siela nurimk, tikėk į viešpačių kūrinyje. Paklūsta jam. Sielą nurimk, tikėk į viešpačių kūrinyje. Paklūsta jam. Amen. Sielą nurimk, tikėk į viešpačių kūrinyje. Paklūsta Paklūstaja. Tavyje. Aš ramus. Tavyje. Ramus, Tavyje,
Labas rytas visiems. Labas rytas visiems. Jau čia nieko nėra, tušiai saliai kalbu. Labai geras, gera atmosfera. Gal šiandien šlovintai visą laiką ir prašlovins, ne? Gerai, Saša žvilgsnis viską pasakė. Gerai. Tai šiandien kalbėsiu už paukojimus. Šiandien noriu užkabinti tokią temą. Kūrybiškumas. Dievas sukūrė žmogų pagal savo paveikslą, pagal savo paveikslą sukūrė jį kaip vyrą ir moterį sukūrė juos. Dievas palaimino juos tardamas, būkite vaisingi ir dauginkitės, pripildykite žemę ir valdykite ją, viešpataukite ir jūros žuvims, ir padangių paukščiams, ir visiems žemėje judantiems gyvūnams. Vienas iš momentų valdymo momentų, tai yra kūrybiškumas. Ir bent jau aš radau kūrybiškumo pirmą aktą, žmogaus kūrybiškumo aktą. Tai kai Adomas suteikinėjo vardus gyvūnams. Aš matau, kad tai yra pirmasis žmogaus kūrybiškumo aktas aprašytas Biblijoje. Nes suteikdamas vardus, jis suteikė jiems paskirtį. Ant kiek žmogaus ta kūrybos galia va, būtent šiandien labai stipriai matosi. Žmogus, suteikdamas kiekvienam gyvūnui vardą, jis suteikė jam paskirtį. Ir pasakysiu taip, ne Dievas suteikė paskirtį gyvūnams. Žmogus suteikė paskirtį gyvūnams. Dievas atvedė žmogui gyvūnus, kad jis tai padarytų. Kad jisai būtų bendra kūrėjas kartu su juo. Antras kūrybiškumo aktas, neigiamas pavyzdys, tai suvalgius vaisių, Adomas ir Ieva sukuria, sakykime taip, sukuria prašiausią madą pasaulyje. Ta prasme. Ir tame vėlgi mes yra ir kitas kūrybiškumo pusė. Kūrybiškumą gali panaudoti velnės. Kūrybiškumas gali būti pažįstas nuodėmės. Ir iš tikrųjų šiuolaikinėme pasaulyje šetonas bando kūrybiškumą panaudoti savo tikslams. Bet aš pasakysiu, nors tai yra efektyvu ir tai iš tikrųjų daro didžiulį įtaką, bet pats pavojingiausias dalykas, kas liečia kūrybiškumo, kai kūrybiškumas yra užslopinamas ir užgesinamas. Nu, ta prasme, man iškart Sovietų sąjunga, gamyklos, konvejeriai ir visa kita, ta prasme, tai yra iš tikrųjų tas momentas, yra užslopinamas žmogaus kūrybiškumas. Ta prasme. Ir vėlgi, ką daro kūrybiškumas? Kūrybiškumas jis iš principo atveria tai Dievą. Tikra kūryba, tikras kūrybiškumas, jisai vienai par kitaip jisai atveria Dievą. Dievo grožį. Jis atvežia Dievo gerumą. Kūrybiškumas teikia naudą. Ir vėlgi vienas iš momentų teikia naudą ne tik tai kūrybiškiems žmonėms, bet visų pirma teikia naudą, praturtina aplink esančius. Praturtina tautas. Kūrybiškumui reikalinga drąsa. Drąsa būti laisviems. Drąsa rizikuoti. Drąsa išstoti prieš nustatytus standartus. Nes iš principo dauguma išradėjų, kurie padarė didžiulius išradimus, jie išstojo prieš standartus, prieš tai, kas nustatyta, prieš tai, kad tos sukauptos žinios ir taip toliau. Nes atrodo, va, tai yra riba ir vėl prasiveržimas. Lygiai taip pat su mokslininkais. Ta prasme, jau atrodo viskas aišku čia. Sustatyta viskas į lentynėlės. Kol neįvyksta dar vienas proveržys, tada tu supranti, kad nu,
Kuo toliau, iš tikrųjų, tuo labiau, kuo labiau pažindamas pasaulį, pažindamas daugiau jį, tuo labiau supranti, kad tu jį mažiau pažįsti. Ir mes galime pažiūrėti į Jėzus kūrybiškumą. Pasižiūrėkime Jėzus stebuklus, kaip jis darė. Jis kiekvieną kartą, kiekvienas jo nebuvo nei vieno vienodo stebuklo. Vis kažkas naujo, vis kažkas kitko. Ir nuodėmė pažydė mumise tai. Nuodėmė pažydė mumise kūrybiškumo, bet Jėzus žodžiai ant kryžiaus atlikta. Ir iš tikrųjų, vat, sakykime, atominė bomba, kai buvo ketvirtadienį malda, vienas iš momentų šiandien aš taip labai aiškiai išgirdau. Aš išgirdau ant kryžiaus atliktą ir ta smūgio banga, kuri tiesiog nuėjo, tiesiog mačiau, kaip tai eina per laiką, kaip tai eina per erdvę ir iš tikrųjų pasiekė mus. Ir šiandien aš norėčiau tiesiog, jau galima tada rinkti paukojimus, norėčiau pasimelsti už tai, kad tas kūrybiškumas, ta Dievo kūryba įdėta mumise, tas netgi vėlgi kūrybiškumas kaip sugebėjimas kurti. Tai ne kažką daryti, bet būtent kurti. Ne tik tai kažką iš to, kas yra, kažką išgimdyti, bet taip pat ir kurti naujus dalykus, visiškai naujus dalykus, visiškai naujus dalykus dvasinius, visiškai naujus dalykus fizinius, visiškai naujus dalykus santykių sferoje ir taip toliau. Ir aš tiesiog noriu, kad tai išsilaisvintų visų pirma į mūsų namus, išsilaisvintų į bažnyčią, išsilaisvintų į mūsų miestą, išsilaisvintų į mūsų šalį, išsilaisvintų į mūsų valdžios sprendimus, kad ateitų tas iš tikrųjų kūrybiškumas, kuris turi galę keisti daugybę dalykų, to prasme, kuris kūrybiškumas tai yra kitas žvilgsnis, naujas žvilgsnis. Ta prasme, tai visiškai naujai pažvelgti, kad tai atmerktos akis, matyti kitaip, matyti visiškai kitaip dvasinė realybė, matyti visiškai kitaip fizinė realybė. Ir tiesiog rūkit tada. Kurkit, jo, kurkit. Hallelujah, Dieve. Hallelujah, Dieve. Mes tiesiog dėkojam tau, kad mes sukurti pagal tavo atvaizdą ir panašumą. Kad mes sukurti būti kurėjais, kurėjais tokie kaip tu. Aš tiesiog dėkoju tau, kad ant kryžiaus tu atlikai viską. Kad nuo kryžiaus ta smūgio banga, ta kūrybos banga, ta kūrimo banga, ji vėl grįžo. Grįžo pilna jėga į kiekvieną žmogų, kuris atsako į tavo šauksmą, kuris atsako į tavo kvietimą. Ir tiesiog, Dieve, mes smelžiamės. Viešpatie, Dieve, išlaisvink. Mes tiesiog išlaisvinam tą kūrybos jėgą, tą kūrimo jėgą, Dieve, šitose namuose. Dieve, mūsų gyvenimuose, mūsų mintise, mūsų darbuose, mūsų santykiuose. Mes tiesiog išlaisvinam tą kūrybos jėgą, kūrybos jėgą. O, tiesiog matyti kitaip. Kursi, būti drąsiems, rizikuoti. Mes tiesiog išlaisvinam. Sprendimai, kūrybiški sprendimai santykiuose. Kūrybiški sprendimai, darant paprastus dalykus. Darant paprastus remontus. Kiekvienas iš jūsų esate kūrėjai. Aš tiesiog sugriaunu tą supratimą, kad kūryba susijusi tik tai su menu. Aš tiesiog sugriaunu tą supratimą, kad kūryba susijusi tik tai su menu. Kūryba yra mūsų kasdienybėje. Mūsų kasdienybėje yra pilnas potencialas, pilnos galimybės kurti, surasti naujus sprendimus. Mes tiesiog išlaisvinam tai. Išlaisvinam kūrybiškumą į Lietuvos bažnyčią. Į Lietuvos bažnyčią, į kiekvieną bažnyčią. O mes tiesiog išlaisvinam tą kūrybinę jėgą. Tavo viešpatė kūrybos jėgą. Tavo kūrimo jėgą į kiekvienus namus. Į kiekvieną bažnyčią, Dieve. Mes išlaisvinam, Dieve. Mes tiesiog išlaisvinam tai savo miestą. Mes išlaisvinam tai į Lietuvą. Haleluja. O staiga, haleluja. Gydytojai priima netikėtus sprendimus, darant operacijas. Jie suranda sprendimus. Kai atrodo,
yra vienas arba kitas variantas, taiga atsiranda trečias variantas, kuris išgelbsti gyvybės. Aleliuja, kurieji, rašytojai, poetai, muzikantai, santechnikai, elektrikai, kurie randa visiškai naujus sprendimus, kurie randa visiškai naujus sprendimus, kurie pagerina mūsų gyvenimą, kurie pagerina tai. Banga, jinai sugriauna tvirtovės, jinai sugriauna tvirtovės. Mes kalbame tau, žmogau, tu esi kūrėjas, tu esi kūrybingas. Nėra šioje žemėje nei vieno, kuris nebūtų kūrybiškas, kuriame nebūtų įdėta kūrybo jėga. Nėra nei vieno žmogaus, nėra nei vieno žmogaus šitoje žemėje. Tu esi kūrybiškas, tu gali kurti, tu sukurtas pagal Dievo atvaizdą ir panašumą. Mes tiesiog kalbame į kiekvieno žmogaus dvasę. Mes tiesiog kalbame. Tu esi kūrėjas. Antgamtinė drąsa. Ateina antgamtinė drąsa žmonėms, kurie turi idėjas, bet nedrįsta jos įgyvendinti. Nes trūksta resursų, nes trūksta finansų, nes niekas nepalaiko. Mes tiesiog sakome drąsa, antgamtinė drąsa, antgamtinė drąsa rizikuoti, antgamtinė drąsa kurti, antgamtinė drąsa įgyvendyti tai, kas įdėta į tavo širdį, į tavo protą. Kūrybiškumas valdant savo finansus, kūrybiškumas valdant savo finansus, kūrybiškumas. Aleliuja, o nauji verslai, naujos verslo idėjos, drąsai gyvendinti jas, o resursai, kurie ateina, o ravarašyja, verslas, aleliuja, naujos verslo idėjos, žmogus sėdi, nebežino, ką daryti, jis nebegali susitvarkyti, jis turi paskolų, jis turi tik tai atlyginimą vieną ir negali susitvarkyti, aš sakau, naujos idėjos, kūrybiškos idėjos, atsiveria galimybės, naujų idėjų, naujų darbų, naujų verslų. Aleliuja, dėkojam tau viešpatė. Aleliuja. Aleliuja, kad tai nusileidžia ant šitos žemės. Kad tai nusileidžia ant šitos žemės. Aleliuja. Tau Dieve už laisvę. Ačiū tau Dieve už laisvę. Tu esi gimęs laisvas. Tu esi gimęs laisvas. Nes ten, kur yra Dievo dvasia, ten yra laisvė. Dievo karalystė, jinai pripildyta Dievo dvasios. Ir visokeriopos laisvės. Todėl aš galiu šlovinti jį, todėl aš galiu džiaugtis, todėl aš žinau, kad yra, bet kokioje situacijoje yra sprendimas, yra išeitis. Amen. Mano Dievas yra karalių karalius, jam priklauso visas dangus ir žemė. Mano Dievas yra karalių karalius, jam priklauso visas dangus ir žemė. Mano Dievas yra karalių karalius. Amen. Jam priklauso visas dangus ir žemė. Mano Dievas yra karalių karalius. Gėdok. Jam priklauso visas dangus ir žemė. Šlovinsiu tik tave, nes tavo malonė amžina, tavo gerumo nėra ribų.
žemėje prieš tavą į vardą nusirengs tautos galybę tavo matys aš lovinsiu tik tave nes tavo malonė amžina tavo gerumo nėra ribų kiekvienas šių žemėje prieš tavą į vardą nusirengs tautos galybę tavo matys mano dievas yra karalių karalius kietok jam priklauso visas dangus ir žemė mano dievas yra karalių karalius jam priklauso visas dangus ir žemė Mano dievas yra karalių karalius Jam priklauso visas dangus ir žemė Mano dievas yra karalių karalius Jam priklauso visas dangus ir žemė Aš lovinsiu tik tave Nes tavo malonė amžina, tavo gerumo nėra ribų. Kiekvienas šio žemėje prieš tavą į vardą nusilenks, tautos galybę tavo matys. Aš lovinsiu tik tave, nes tavo malonė amžina, Tavo gerumų nėra ribų. Kiekvienas šio žemėje prieš tavą į vardą nusirengs, tautos galybę tavo matys. Ir tautos galybę tavo matys. Ir tautos galybę tavo matys aš lovinsiu tik tave nes tavo malonė amžina tavo gerumui nėra ribų nėra ribų kiekviena šio žemėje prieš tavą į vardą nusilenks tautos galybę tavo matys Lovinsiu tik tave, nes tavo malonė apžina, tavo gerumo nėra ribų. Kiekvienas šio žemėje prieš tavą į vardą nusirengs, tautos galybę tavo matys, tautos galybę tavo matys. Tautos matys jo galybę, tautos matys jo galybę. Halleluja, kiekvienas nusilenks prieš Jėzaus Kristaus vardą. O, halleluja, jo malonė amžina, jo malonė amžina, jo gerumui nėra ribų. Поток Божий, он полон воды. Дякуємо, что в малоне. Благодарим Тебя, Иисус. Пусть течет этот поток. Дякуємо, это дух. Не ради Бога. Это поток. Это поток. Ты струве. Это поток. Ты струве. Чем больше ты пьешь из этого потока, Кво даугiau tu gėrei iš šitos srovės, тем сильнее становится этот поток. То стипреснее там по šita srovė. Чем более этот поток востребованный, Кво labiau ta srovė pareikalauta, тем становится он более сильный. Кво labiau ta srovė tampa stipresnė. Пусть течет поток. Тегул тяка šita srovė. Погружайся в поток. Tiesiog panirk į šitą srovę. Это жизнь. Tai gyvenimas. Поток несет жизнь. Srovė neša gyvenimą.
Поток несет жизнь. Срыве няша гивянема. Несет свежесть. Няша свежума. Обновление. Отновинема. Восполняет нужды. Восполняет нужды. Наполняет радостью. Припил до чувству. Наполняет любовью. Припил до мейля. Поток он смывает. Стровейный. Омывает. Ну плавно. Луч. Обновляет тебя. Отновлено тебя. Тело чистым. Чистым. Аж ворос. Кюра берли гюра молоне не рали того гору мой не рали того гору мой не рали бу не ставо молоне амжина того гору мой Того малоне, из его потока, яркий еще кровец, того герой, еще кровец, становись одно с ним, топкве на суева. Аллилуйя, аллилуйя, он великий, он любящий, он славный. Он нежный. И швелнос. Он наполняет тебя. И скрепил до тебя. Пей, пей. Ярк, ярк. Он достоин этого. И свертос то. Он достоин всей славы. И свертос весо шловес. Поток приносит жизнь. Срове отнеша гивенема. В какую бы сферу ни пришел поток, он приносит жизнь. Срове отнеша гивенема и без сфера, сфера начинает оживать. Сфера прадеда отгити. Любая сфера в твоей сфера, судьбе, в твоей того, жизни. Ликиме того гивенеме. Она оживает, когда течет отгия, в нее поток. Ее тяка. Срове. Твое настроение. Того нотика. Твое самочувствие. Того совиута. Твое здоровье. Оно зависит от потока. Приклауса на то сровес. Потому что поток Божий, он несет жизнь. Есть Диево срове няша гивенема. Поэтому плыви в этом потоке. Соединяйся с ним. Сусиюнг. И обновление. И отновление. Восстановление. Отстатимас. Оно приходит в твое тело. Отейна и того. В твою душу. И того села. В твои мысли. И того ментис. Они становятся более светлыми. Они просто светлеют. И рёшвесея. Потому что свет начинает светить. Не швеса прадеда швесея. Надежда начинает возгораться в сердце. Вильтис прадеда усидекти швесея. Вера приходит в сердце. Тикейма сатейна ширди. Поток приносит веру в твое сердце. Строве отнеша тикейма и того ширди. Поток воскрешает надежду. Строве течет поток. И вино вильте. Поток приносит веру. Строве отнеша тикейма. Вера открывает твои глаза, и ты начинаешь видеть, того, кисель, видеть свою победу, видеть этот успех, видеть пришедшее обновление, видеть свое будущее, свое завтрашнее. Течет то, что до этого было в темных цветах, и ты не мог рассмотреть что-то, оно просвещается, и ты видишь себя в
благословении, палаймени, в успехе, секмея, в исцелении, в здоровье, ишгидиме, свейкатуя. Видишь радость, матай джоуксма, ходящий в радости, вайкшенти джоуксме, улыбающийся и довольный, улыбающийся и довольный, besidžiaugiantis ir patenkintas, потому что жизнь идет из потока, nes gyvenimas eina iš srovės, жизнь исходит из дающего жизнь, gyvenimas išeina iš то, он источник джоуксма. Жизни, Отец jis, небесный, jis yra шальтинис gyvenimo, и он дает жизнь, ir jis duoda gyvenimą, даром и безвозмездно, duoda, потому что это его сущность и его природа, jo prigimtis. Погружайся в нее. Панирките. Жизнь принадлежит тебе. Gyvenimas priklauso tau. Пусть на твоих устах tegul tavo lūpose появляется жизнь. Atsiranda gyvenimas. Пусть твои уста tegul они tavo говорят жизнь. Бурна kalba gyvenimą. Они говорят живое. Gyva. То, что приносит жизнь. Tai, kas atneša gyvenimą. Они высвобождают благое слово. Jie išlaisina gerą žodį. Благословение. Palaiminimą. Евангелие. Евангелие. Евангелие Иисуса Христа. Jėzus Kristus Evangelija. Сын родился нам. Žmogus gimė mums. Евангелие это слово. Евангелие это жодис. Которое используется тогда, когда отцу приносится весть. О рождении сына. Когда тевой отнесема жена опе гимуси конец, он, опе он говорит сына. Евангелие. Когда жена не у тебя те, Евангелие. Ты стал отцом. Тут опей сынуме. У тебя родился сын. Поставь гимя сыну. Это Евангелие. Это Евангелие. У тебя есть наследник. Тут ты повелитель. Все твои труды отныне нечетны перед солнцем. Виси того дорогой. Потому что у тебя есть наследник. Есть кому их передать. Тут три ты пердуте. Аллилуйя. Сын родился нам. Сунус гиме мумс. Амен. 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 Это Рождество. Тыра. Рождество. Каледос. Ну не каледос, а Рождество. Сын родился нам. Сынус мумс гиме. Сын родился нам. Сынус мумс гиме. Я родился как сын. Аж гимел кайп сынус. Это значит, что я родился как сын. Аж гимел кайп сынус. Амен. Амен. Аллилуйя. Поздравляю всех. Sveikinu visus, живущих по григорианскому календарю. Gyvenantiems pagal Grigorijaus kalendorių. Пасха Христос. Jėzus yra Pascha mūsų. Агнец закланный. Авинелис, kuris paukotas už mus. Yes. Yes. Ar taip? У нас и Рождество. И Пасха сегодня. Пасмусер, Каледосер, Пасха. И поздравляю также всех мам. И свякину висас мамас. Благословение огромное. Палаймени маздиделес. Пусть этот поток жизни течет. Материнские сердца. Tegul, исцеляет, tegul gyvenimo tekmė teka į motinišką širdį, išgydo, atstato ir pakelia atnaujinio. Пусть радость будет на лицах мам. Tegul džiaugsmas būna mamos veidu. Ir ne tik šiandien. Во всех остальных днях. Bet ir visas kitas dienas. Потому что дети это радость. Nes vaikai tai yra džiaugsmas. Амен. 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 Вы знаете, что дети – это радость. А вы знаете, что вы кайра джоуксма? Вы знаете, что Отец Небесный, знаете, как дангишкас тевас, он постоянно говорил
о рождении сына. Jis pastoviai kalbėjo apie sūnaus gimimą. Он в сердце носил это. Jis širdyje nešiojo tai. Он вынашивал это в своем сердце. Jis nešiojo tai savo širdyje. И говорил об этом своим пророкам. Ir kalbėjo apie tai savo pranašams. И пророки, они провозглашали это. Ir pranašai tai skelbė. Что придет время, когда сын явится на земле. Когда ateis laikas, kai sūnus apsireikš žemėje, vieną dieną ateis pranašas. Tai bus Dievo sūnus, kurio mes visi klausysime. Вся земля, она пребывала в ожидании этого события. Лаукеш, щит рождения сына. Сунаус гимимо. Амен. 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 Потому что это очень важное событие. Нес ты лобей сварбус ивикис. Царь Давид. Королюс Довидас. Он ходил в пророческом помазании. Jis vaikščiojo pranašiškame patepime. Nes kai jisai garbino Dievą, susitikdavo su Dievo širdimi ir pamatė sūnų. Ir jis pasakė, labai greitai sūnus gims mums šią žemėje. Amen. Amen. Мне нравится, во втором псалме он говорит, я помазал царя моего над Сионом. Святою горою моею, и возвещу определение. Господь сказал мне, ты сын мой, я ныне родил тебя. Juk aš pasidinau sostę savo karalių ant Siono, savo šventojo kalno, aš paskelbsiu viešpatės įsaką, viešpats tarė man, tu mano sūnus šiandien tave pagimdžiau. Prasiu mane narodų į naslėdį tvojo į pridėlą zemlį va vladėnė tebe. Prašyk manęs ir padarysiu tautas tavo valdomis. On видел. Он видел этого пришедшего сына. Jis matė tą atėjusį sūnų. Он видел эту картину. Jis matė tą paveikslą. Он видел просто эту картину. Jis tiesiog matė tą paveikslą. Как Иисус, Сын Божий, он ходит во владение. Jis valdys. И отец ему говорит, ты Тėvas сын sako, мой. Tu esi šiandien, tu esi mano sūnus. Проси у меня народы. Прошик у вас моя таута. Они принадлежат тебе. Я отдаю их во владение твое. А что туда тау? Yes. Давид он эту картину созерцал. И Довидас тесёк жирею и та повеяксла тринедомаси. И внутри сердца его восхищалось. И ее веду есть щерди жёгесе. Жавеюсе. Не стейра мано поликонис. Это мой потомок. Tai yra mano palikuonis. Этот сын. Šitas sūnus. Tai yra mano palikuonis. Пророк один. Vienas pranašas. Он это увидел эту картину. Jis pamatė tą paveikslą. И он просто обалдел он. Ir jis tiesiog buvo sukrėstas. Исаия 9 глава. Ибо младенец родился нам, сын дан нам. Izaijo 9 skyriuje. Младенец родился. Naujagimis mums gimė. Ну, ты читаешь, нашел? Какой? Ибо младенец родился нам. 9. Не нахожу. Нету в литовском варианте такого. Ай, пенк, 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 лути. И кудикис мумс гиме, сунус мумс дуотас. Амен, амен, амен. Владычество на раменах его. Ес бус мусу валдовас. Оуч. Власть и управление возложено на него. Вальджей ир вальдимас уждета антьо. Амен. И нарекут ему имя чудный. И его вардас бус нустабусис, патареяс. Бог мира. Галингасис девас. Отец вечности. Амжинасис тевас. Самое дальше. Умножению владычества его и мира нет предела. Йо вешпатаемас берибис. Нету предела. Нера рибу йо вешпатаемой. Не ограничено. Не приботас. Все ему принадлежит. Viskas jam priklauso. Ой, как классно.
Нет предела на престоле Давида и в царстве его, чтобы ему утвердить его и укрепить его судом и правду отныне и до века. Ревность Господа Савофаса делает это. Jis viešpataus Dovido soste ir valdys jo karalystę, tvirtins ir palaikys ją teismu ir teisimu dabar ir per amžius. Galybių viešpaties narsa tai įvykdys. Итак, отец, отец, он видел сына. Tėvas matė sūnų. Все писания, visas raštas, они говорили о сыне. Kalbėjo apie sūnų. Они открывали, какой будет сын. Jie atvėrė, koks bus sūnus. С восторгом, с восхищением. Su susižavėjimu. Жирею и это что-то особенное. Ира кашкас и патинго. Это явление сына. Тайсунноус гим. И все ожидали этого сына. И весы лауки то сунноус. Все его ожидали. Весы лауки его. Сын ожидаемый был. Сунноус был лаукимас. Сын был ожидаемым. Ис был лаукимас. Аминкайте, аминкайте. Вы же не знаете, куда я все это приведу. Сакидами амен. Вы же не знаете, куда я... Ну, весь. Сын был ожидаемым, все его ждали. Сынус был лаукимас. Весь лауки его. Отец, он и это сделает. Родится сын. Если подарить, гим сынус. И он будет управлять царством отца. И рис вальдист его королисте. Амен. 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 Больше того, dar daugiau. Все это царство отца, оно будет ему принадлежать. Jo tėvo karalystė priklausys jam. Это сила. Tai jėga. Однажды. Vieną kartą. Я говорю, сегодня Рождество. Šiandien Kalėdos. Однажды. Vieną kartą. К деве, обрученному мужу именем Иосифа из дома Давидова. Из дома Давидова. Имя же девы той Мария, ангел вошел. И говорит, радуйся, благодатная. Пас мергелес ужадита су виру варду Йозапас из Довиду наму. Мергелес вардас было Мария. Атеяс пас я ангелас тарес, вейка малонимис обдаванотые. Веш пац у тевими. И сказал я ангел, не бойся, Мария, ты обрела благодать у Бога, и вот зачнешь в чреве и родишь сына, и наречешь ему имя Иисус. Ангелас ей тарė, nebijok, Marija, tu radai malonę pas Dievą, štai tu pradėsi iščiasi ir pagimdysi sūnų, kurį pavadinsi Jėzumi. Он будет велик и наречется сыном Всевышнего. Jisai bus didis ir vadinsis aukščiausiojo sūnus. И даст ему Господь Бог престол Давида отца его. Viešpats Dievas duos jam jo tėvo Dovido sostą. И будет царствовать над домом Иакова вовеки. Jis karaliaus Jokūbo namuose per amžius. И царству его не будет конца. И ее королевству и не будет гало. И Мария спрашивает, как же это будет? Мария поклауся, как ты бус? Это очень важно. Ты лобы свербу. Как же это будет, когда я мужа не знаю? Как ты явишься, если я не пожисту виру? Она говорит, Дух Святой найдет на тебя. Ангелас ей отсаке, швентою двасе нужденкс ан тавес. И сила Всевышнего осенит тебя. И аукщаусио галибе приденкс тавес саво шешелю. Поэтому и... Рождаемое святое наречется Сыном Божьим. То дело и того, кудикис будет швентас и родинамас Дьево сунуми. Дух Святой сойдет на тебя. Швентое и ты родишь тебя, сына. И ты погимдиси суну. Аллилуйя. Мощно? Аргалинга. Мощно. Мощно. Галинга. Дух Святой сходит на тебя. Швентое двасе нуженген тавес. И ты рождаешь сына. Ир ту погимдай суну. Не надо папы, не надо мамы. Не рейкет мамос и течо. Для того, чтобы родился сын. Там, как гимту сунус. На этой земле. Шитое жеме. Нужно, чтобы сошел Дух Святой. Рейкет, как нуженгту швентое двасе. Поэтому сказано. То дело посмотрите. Не от хотения мамы и папы вы не, родились. Мамос и течо норо. Но от хотения Бога Отца. Бет, но Дьево потому норо, что Дух Святой сошел на вас. Не швентое двасе нужеге ант юсу. Дух Святой швентое двасе на тебя. Нужеге ант тавес. И родился сын. Ир гиме сунус.
Никодим стоит, голову чешет, как этот сын родится. Никодимас каса сау галва и сако, кейп гали гимти сынус. Как мне опять родиться? Кейп ман гимти ш наую. Как мне опять родиться? Кейп ман гимти ш наую. Как этот сын родится во мне? Кейп тас сынус гимс манье. Говорит, очень просто. Лабай попростей. Очень просто от Духа Святого. Нуо швентосиус двасиус. Когда Никодим сойдет на тебя Дух Святой, kai Nikodėm ant tavęs nužėk šventoje dvasė, tavyje gims sūnus. Vy su manimi, ne? Jūs su manimi? Vy su manimi, ne? Ar jūs su manimi? Если на тебя еще не сошел Дух Святой, то ты не будь, как другой такой же пророк. Ты не бук... Захария. Kaip kitas ему pranašas тоже напророчили Захарис. Сына. Jam taip pat išpranašavo sūnų. Он сказал, ничего не получится. Jis pasakė, nieko nebus. Ангел гонишь. Ангелė, ты че варай. Здесь нужно что-то особенное. Че реки, он говорит, так, ты лучше помолчи. И ангел сказал, ты гереу потелек. Ты лучше помолчи. Ты гереу потелек. Чтобы родился сын. Там, как гимту сынус. Должен прийти Дух Святой на тебя. Туре ответьте на тебя Святой, нужен на тебя Святой Двасе. Дух Святой. Святой Двасе. Дух Святой. Святой Двасе. Так интересно. Ты подумал. Апостола Петра. Позвали в дом Корнилия. Поквитай Корнилиус на мост. Рассказать ему слова. Попасть ему. Послание. Посакити жине. О, перед этим ему, конечно же, там. Prieš tai Petrui, aišku, целое видение было. Buvo ištisas regėjimas. С чистым, с нечистым. Что чисто, что нечисто. Ir не швариз гивунис. И он тот, который не общался с язычниками, и это было нечисто. Nebendravo su pagonimis. Пошел в дом язычника. Nuėjo pas pagonius. И namus. И пришел, и он говорит, вы такие же люди. Ir jis atėjo ir sako, jūs tokie pat žmonės. O, kaip aš liubliu Evangeliją. O, kaip aš myliu Evangeliją. My tokie že liūdį. Mes tokie patys žmonės. My tokie že liūdį. Mes tokie pat žmonės. My tokie že liūdį. Mes tokie pat žmonės. Ne, vas это не радует. Вы думаете, вы другие. Jūs galvojate, jūs kitokie. Вот это Божий народ, это особенные люди. Štai Dievo tauta, štai ypatingi žmonės. На них все благословения. Ant jų visi palaimimai. А мы никто. O mes niekas. Вот этот Божий человек, представитель Божьего народа. Dievo tautos atstovas. Вы такие же люди. Jūs tokie pat žmonės. Такие же люди. Tokie pat. Амен. Амен. О, я благодарю Бога за эти дивные откровения, которые получают. Už tos apreiškimus. Еще. И что интересно, и он им начал говорить Евангелие о Иисусе Христе. О Иисусе Христе. И сказано, пока он еще это все говорил, на них сошел Дух Святой. На них всех сошел Дух Святой. И они стали говорить на иные языки. И я продел кальбете китомес кабумес. И он говорит, подождите, я еще проповедь свою не окончил. Я не призвал вас еще к покаянию. Аз не бэгил помоксло, дар не покачу юс отбилауте. Это не по нашей традиции. Да и не по галмусу традиции. Вам надо встать на колени. Юмс рейка цистотен келю. И призвать Иисуса Господа. Ир шоктис Иезус кэп вешпадес. Но вера действует проще. Bet tikėjimas veikia paprasčiau. Kaip tik tu увидел сына Божьего. Savo širdyje pamatai Dievo sūnų. Дух Святой наполняет тебя. Šventoji dvasė pripildo tave. И ты становишься сыном. Ir tu tampi sūnumi. И ты становишься сыном. Ir tu tampi sūnumi. Поэтому Евангелие. Todėl Evangelija. Это рождение сына. Tai sūnaus gimimas. О каком сыне идет речь? Apie kokį сыну eina kalba? О каком же сыне? Вообще, я восхищаюсь. Я так люблю. Живёшь. Мне так нравится. Man taip patinka. Послание евреям. Оно так красиво начинается. Taip gražiai prasideda. Она говорит, Бог многократно и многообразно говорил издревле отцам в пророках. О чем говорил-то? Интересно, да?
О том, о чем я вам сейчас говорил уже в начале. Daugel kartų ir įvairiais būdais prasidėjo Dievas yra kalbėjęs mūsų protėviams per pranašus. Apie ką jis jiems kalbėjo? Apie tai, ką aš kalbėjau jums. О том, что родится сын. Apie tai, kad gims sūnus. Многократно и многообразно. Daug kartų ir įvairiais būdais. В разных образах, в разных картинах. Daug kartų ir įvairiais būdais, įvairiais paveikslais. А потом в последние дни говорил нам в сыне. O dabar dienų pabaigoje jis prabilo į mus per sūnų. Но пришло время, когда он стал говорить прямо через сына. Bet atėjo laikas, kai jis pradėjo kalbėti tiesiai per sūnų. Прямо-прямо. Которого поставил наследником всего. Kurį paskyrė visatos paveldėtojų. Через которого и веки сотворил. Ir per kurį sutvėrė pasaulius. Сей, будучи сиянием славы образом ипостаси. Jis Dievo šlovės atšvaitas ir jo esybės paveikslas. Держа все словом силы своей. Palaikantis savo galingų žodžių visatą. О сыне, да? Apie sūnų tai. Представьте, какой сын могучий. Jūs įsivaizduokit, koks sūnus galingas. Вы думаете, зачем я это вам читаю? Чтобы вы увидели величие сына. Kad jūs pamatytumėte sūnaus didybę. Что все принадлежит ему. Kad viskas priklauso jam. Ir jis viską valdo. Он находится на позиции управления всем этим царством. Jis yra visos karalystės valdytojas. Jį priklauso jam ir jis ją valdo. Дальше. Совершил собой очищение грехов наших. И воссел одесную престолу величия на высоте. Palaikantis savo galingų žodžių visatą, nuplovęs nuodėmės, atsisėdo didybės dešinėje aukštybėse. Amen. Amen. Итак, тот сын, о котором все говорили. Tas sūnus, apie kurį visi kalbėjo. Kuris gimė per mergelę. Которому принадлежит все. Kuriam priklauso viskas. Отец. Tėvas. Когда он родился. Kai gimė sūnus, послал ангелов на землю. Atsiuntė angelus į žemę. Ангелы бегали и кричали. Сын родился. Бегёя шоке, štai gimė sūnus mums. В Евангелии от Луки описано, пастухи сидят, ангелы прибегают такие. Луко Евангелие прочитал, сидят пеменис и отлеки ангелы. Родился. Сūnus gimė. Какой сын? Те, koks sūnus. Dievo sūnus gimė jie. Sako jiems. Какая радость. Toks džiaugsmas. Какое чудо. Koks stebuklas. Благоволение Бога. Koks Dievo palankumas ir gerumas. Сын родился. Sūnus gimė. Идите посмотрите. Eikite ir pasižiūrėkite. Лежит в яслях. Идите. Štai guli ėdžiose. Ангелы такие. Ангелы tokie сужавети. Восхищенные пастухи побежали смотреть. Это все? Пеменис nubėgo pasižiūrėti. Это все из Евангелия. Viskas tai iš Evangelijos. Да? Apie sūnaus gimimą. Да? Потом Иисус, он идет креститься. И потом Иисус идет крикститис. И голос с неба звучит. Это мой сын. Balsas iš dangaus skamba, štai mano mylimasis sūnus. В нем мое благоволение. Kuriam aš esu palankus. Ой, небо что-то транслирует. Dangus kažką transliuoja. В жизнь сына. И сынаус gyvenimą. Небо транслирует в жизнь сына послание. И dangus transliuoja. Благость и благоволение. Žinia apie sūnų, apie gerumą, apie palankumą. Небо транслирует. Dangus transliuoja. Небо не забыло сына. Dangus neužmiršo sūnaus. Небо оно транслирует. Dangus transliuoja. Благость Бога в жизнь сына. Dievo gerumą. Sūnaus gyvenimą. Amen. Amen. Когда Иисус преобразился перед учениками. Kai Jėzus pasikeitė prieš mokinius. Проговорил всем. Dievas vėl prakalbo. Это мой сын. Štai mano sūnus. Его слушайте. Jo klausykite. Amen. Amen. Небо транслирует в жизнь сына. Dangus transliuoja. Благоволение свое. И сūnaus gyvenimą savo gerumą. Аллилуйя. Поэтому Todėl, рождение сына sūnaus gimimas, это чудо. Tai yra stebuklas. Это чудо, которое совершает Бог. Tai stebuklas, kurį daro Dievas.
И ты знаешь, что это самая большая ценность, ir tu žinai, kad tai pati didžiausia vertybė, которая только есть, kokia tik tai yra Евангелия. Смотрите. Жюрекете. Иисус в 15 главе Луки Иисус говорит 5 Луко скирия колба три с полигенимус. Амен? Амен. Иисус. Иисус. 15 главе Луки говорит три притчи. 15 мы привыкли читать одну притчу, но сейчас мы посмотрим все три. Mes, įpratę skaityti vieną iš jų, bet mes сначала Иисус говорит простым людям. Иисус kalba paprastiem žmonėms. Тем, которые занимались земледелием, те, которые пасли овец, поэтому он образ берет самые простые, самые доступные. Augino avis. И первая притча он рассказывает о потерянной овечке. Pirmą palyginimą jis kalba apie pasimetusią avelę. И нам в нашей культуре сегодняшняя потерянная овечка это притча ни о чем. Mūsų kultūroje ta paklydusi avelė yra apie nieką. Но если ее заменить на притчу о потерянном котике. Bet jeigu ją pakeisti palyginimu apie pasimetusią или потерянные собачки. Arba šunelį. Когда ты потерял этого домашнего питомца, когда ты ходишь, savo, ищешь, когда все магазины ты обклеил, динго шунюкас, арба динго катите, кто šuniukas. Нашел, кто приютил, rado, верните, вот мой телефончик. То есть притча, о которой говорит Иисус, она была понятна людям. Palyginimas, apie kurį kalbėjo Jėzus, buvo suprantama она была понятна о том, что в их доме пропала. Buvo suprantama, пропала kad jų namuose овечка. Dingo avelė. Когда они же все на пересчет, когда они все. Kai visos avelės suskaičiuotos. Как тот котик в твоем доме. Kaip tas katinėlis tavo namuose. И он говорит, он идет искать. Он идет искать. Jis eina ieškoti. И когда находит, он радуется. Ir kai randa, džiaugiasi. Амен. Амен. В чем смысл та притчи? Kokia prasmė to palyginimo? Смысл? Иисус говорит в 7 стихе. Сказываю вам, что так, на небесах более радости будет об одном грешнике кающемся, нежели о 99 праведниках, не имеющих нужды в покаянии. Сакау юмс, taip ir danguje bus daugiau džiaugsmo dėl vieno atsivertusi nenusidėjėlio, negu dėl 99 teisiųjų, kuriems nereikia atsiversti. Итак, небо радуется. Дангус жаугеси. О рождении сына. А персонаус гимима. Не поняли вы. Дангус жаугеси. Вы не поняли. Он говорит вторую притчу. Может вы поймете. Антрас полигинимас. Так говорю. Вторая притча о драхме. Антрас о потерянной денежке. Но это уже думаю всем понятно. Драхма. Турбуче. Я увидел супранта. Это сравнение нам близко и по сей день. Šitas palyginimas yra artimas. Už jas tai patirėl, tu tai užai išiš, pametėjai ir tu ieškai. Našau. Ir radau. Eta tai patirėl štota radnoje į cenę. Tu kažką vertingo praradai labai svarbaus kažką. Ir tu radai, ir tu tikrai džiaugiesi. A Jėzus jo privodė tuda že ir gavarit. Tak bivait radast į angelov božijih, об одном грешнике кающемся. И Иисус сказал, сказал им, шитаб джаугеси Деву ангелы дел вену отсевертуся нусидеелю. Услышьте. Ижгирските. Рождение сына. Сунаус гимимас. Это радость для небес. Тей джаугсмас дангуй. Это евангелие. Тей ра евангелие. Это благая весть. Тей ра герои нуена. Папа, тей, сын у тебя родился. Кат теве, тау гиме сунус. Ангелы бегут к отцу. Ангелы бега по стеве и сако, сунус тау гиме. Но Иисус решил добить. Ведь Иисус наспрянде и кигало идти. И он рассказывает притчу. И распасукая полигинима. О потерянном сыне. О пе прараста суну. Не о блудном сыне. Не о пе суну полайдуна. Как мы привыкли говорить. Kaip mes pripratę kalbėti. Это притча о потерянном сыне. Tai
palyginimas о том, apie prarastą sūnų. Отец ждал и искал своего сына. Apie tai, kaip tėvas laukė ir ieškojo savo sūnaus. Посмотрим. Pasižiūrėsim. А ведь там все классно. O ten viskas gerai. Давайте любимую притчу откроем. Mylimiausią savo palyginimą atsiverskime. Открывайте, открывайте, не ленитесь, а то вы уснете. Atsiverskite, netingėkite, nes užmigsite kitaip. Tikėt reikia. Иисус говорит, 11 стих. У некоторого человека было два сына. Иисус kalba, vienas žmogus turėjo du sūnus. И сказал младший из них отцу, отец, дай мне следующую мне часть имения. Kartą jaunesnysis tarė tėvui, tėvė, atiduok man priklausančią palikimo dalį. И читайте самое следующее предложение. Оно настолько важно. Ir sekantis sakinys tiek svarbus. И отец разделил им имение. Tėvas padalijo jo sūnums turtą. Отец разделил имение между двумя сыновьями. Tėvas padalijo sūnums tarp abiejų sūnų tą turtą. Слышите? Išgirskite. Отец не то, что дал младшему. Не то, как тевас давя. Он разделил имение между двумя. Bet jis padalijo turtą abiem sūnums. Что это значит? Ką tai reiškia? Это значит, что оба сына стали управителями имения отца. Tai reiškia, kad abudu sūnus tapo valdytojais tėvo palikimo. Оба сына. Abu sūnus. Они стали управителями имения отца. Jie abu tapo. Это имение теперь принадлежит им. Turto valdytojais. И они с ним делают, что хотят. Jiems abiems priklauso tos turtas. Jie daro, ką nori. Это притча о сыне. Tai palyginimas apie sūnų. Вы смотри, не забудьте. Все, что я вам говорил до этого. О сыне. Viską, ką aš kalbėjau iki tol, tai buvo apie сыну. Потому что сын Nes это sūnus, управитель имения отца. Tai tėvo turto valdytojas. По прошествии немногих дней младший сын собрал все и пошел в дальнюю сторону, страну, сторону. Netrukus jaunėlis susiėmė savo dalį, iškeliavo į tolimą šalį. И там расточил имение свое, живя распутно. Ten palaidai gyvendamas išeikvojo savo lobį. Когда он прожил все, настал великий голод в той стране, и он начал нуждаться. Kai viską išleido toje šalyje, kilo baisus badas, ir jis pradėjo stokoti. И пошел, пристал к одному из жителей страны той, и тот послал его на поля своих пасти свиней. Tada nuėjo pas vieną šalies gyventoją ir stojo jam tarnauti. Tasai jį pasiuntė į laukus kiaulių ganyti. И он рад был наполнить свое чрево рожками, которые ели свиньи, но никто не давал ему. Jis geidė prikimšti pilvą bent ankščių jovalo, kurį ėdė kiaulės, tačiau ni to jam neduodavo. То есть это все говорит о падении. Tai viskas kalba apie kritimą. И свинья ir kiaulės, это такое животное, которое жрет все. Kiaulė tai yra toks gyvūnas, kuris valgo viską. Свинья абсолютно всеядное животное. Kiaulė yra visaėdis gyvūnas. Когда в Балтийском море было много селедки, kai Baltijos jūroje buvo daug silkės, свиней кормили селедками. Kiaulės maitino silkėmis. В Испании, где горы апельсинов, свиней кормят апельсинами. Испания, kur daugybė apelsinų, kiaulės maitina apelsinais. И там даже вкус хамона особенный из-за того, что они кушают апельсинчики. Ir kiaulės ten ypatingo skonį, nes jos valgo apelsinus. Ir tu papropuoši šitų svinių, ir tie būtų neprivyčnių jo vkus, patamu, što kiaulieną ir tu skonis kitoks. Kiaulė yra visaėdis gyvūnas, gyvulys. Kaip žmogus. По-моему, единственное существо, которое может есть все, это человек. Vienintelis gyvūnas, kuris gali taip pat valgyti viską, yra žmogus. O antras tai yra kiaulė. Ладно, это не нужная информация была в вашем сознании. Нереклинга информация. Выбросьте ее. Ишмескин. Но всеядность, она и подтверждает нечистоту. Так как... Короче.
не нужно. И рожки это было несъедобное для человека. И анкшес это было несвалгомо жмогой. Невалгомо. Это мне нравится. Придя же в себя, сказал, сколько наемников у отца моего избыточествуют хлебом, а я умираю от голода. Тогда сосемастер таре, кек мано тево самдиню апши тури донос, още миршту и жбадо. Встану, пойду к отцу моему и скажу ему, отче, я согрешил против неба и против и перед тобою. Кельсюсь, эйсю пас тево и сакисю, теве носидею дангу и тау. И уже недостоин называться сыном твоим. Несу вертас вадинтис таво сунуми. Прими меня в число наемников твоих. Примк мене бен самдиню. Встал и пошел к отцу своему. Атестоя и нуя по своему тево, шкеляво. И когда он был еще далеко, увидел его отец его, и сжалился, и побежал перед ним, и бросился ему на шею, и целовал его. Tėvas pažino jį iš tolo labai susigraudino, pribėgo prie jo polį ant kaklo ir pabučiavo. Liubėšė tėt. Mylintis tėvas. Nachodit savo patėrinovą sūnų. Randa savo prarastą sūnų. Tai labai svarbu, aš noriu, kad jūs tai pamatytumėt. Į sūn jėmų gavaryt. O sūnus prabilo. Į užė nedastojn nazyvatsą sūnum tvojim. Tėve, nusidėjau dangų ir tau nebesu vertas vadintis tavo sūnumi. Atėts skazal rabam svojim, prinesite lūčšų odėždų ir atdinti jį. Bet dėjate persi na ruku jį ir obuv na nogi jį. Bet tėvas įsakė tarnams, kuo greičiau atneškite geriausią drabužį ir apvilkite jį. Užmaukite jam ant piršto žiedą, apaukite kojas. И приведите откормленного теленка и закалите, станем есть и веселиться. Отвескайте нупенитое верши и попьявките. И самое важное. Линксминкимес и потаукиме. Ибо этот сын мой был мертв. Юг шис мано сунус буо мирес. И ожил. И ревел отгио. Пропадал и нашелся. Буо прожувес и ревел отцерадо. И начал веселиться. И рье продио линксминтис. Итак. Тайги. Итак. Taigi, на небе радость. Данguje džiaugsmas. Когда сын, kai sūnus, бывший, который был мертв, kuris buvo miręs, ожил, atgijo. Когда нашелся сын, kai atsirado sūnus, когда он ожил, kai jis когда atgijo. Вновь рождается сын, kai vėl iš naujo gimsta sūnus, отец радуется, tėvas džiaugiasi. И теперь смотрите, что самое интересное. Ir kas įdomiausia? Здесь есть также уже про нас. Ir čia jau yra apie mus, taip pat. Про вот этих вот сыновей, apie которые sūnus, возвращаются к отцу. Kurie grįžta pas tėvą. И вот ты приходишь и говоришь. Ateini ir sakai. Я недостоин быть сыном твоим. Aš nevertas būti tavo sūnumi. Ну вот только что он говорит. Mes ką tik perskaitėme. Отец что ему делает? Ką tėvas daro? Обнимает. Apkabina. Ты мой сын. Ты мой сын. Ты мой сын. Ты мой сын. Да? А мы что делаем? О, как мы сделаем? Нет, я недостоин. А, не, аж не вертас. Не называй меня сыном. Не вадинк меня сынами. Интересно, да? И думал. Самое, что отец со своих сыновей знает. Вот в чем прикол. Тебя с самого сыну спожиста. И отец знает сына. И тебя с и отец сыну. Знает, что ты, несмотря жино, на то, что ты делал, не несмотря то, на то, что ты думаешь, ты являешься моим сыном. Везде, где си моно сунус. Прими. Прим. Прими. Примктай. Прими. Прим. То, что отец чувствует, Прим-тай. Переживает в отношении тебя. Катевас йоуча и пергена. Прими то, что небо отвергю. Транслирует. Примктай, как тангус транслирует. Ты сын мой. То есть моно сунус. Я ныне родил тебя. Аж тебя погимджоу. Ты только что родился то вновь. То как ты гимеешь новую. Ты был потерян. То был и прарастас. Тебя не было в списке моих детей. Тебя не было, тебя с не было сорошился моно вайку. Но ты нашелся. И вновь ты мой сын. И вел ту моно сунус. Это все классно.
Viskas, visa tai gerai. Jie говорит, принесите лучшую одежду. Отнешките geriausius rūbus. Оденьте. Дайте перстень. Užmaukite žiedą. Дайте обувь. Duokite batus. Самое, что прикольное, что сыновья ходят в обуви. Kas įdomiausia, kad sūnus vaikšto su обуви. Обувь это apsiavę batais. Сыновство. Batai tai yra įsūnystės simbolis. Как перстень? Как одежда. Kaip pirštas, kaip drabužiai. То есть это говорит о полностью восстановленной позиции. Tai kalba pilnai atstatyta pozicija. И теперь читаем дальше. Ir skaitome toliau. Читаем, еще время у нас есть читать? Mes turime dar laiko. Тяжело вам, да? Visą dieną. Короче, небо радуется. Дангус жаугиеси. Я хочу, чтобы мы увидели сегодня, что отец радуется, когда его дети осознают свое сыновство. Когда дети ведут себя как сыновья, это небо радуется. Когда каждый из нас в один момент говорит, я не просто и наемник, это второе. Сначала он прощенный грешник. Aš ne tik, esu, что я не просто прощен, что мне, не тик, меня не просто простили. Отляйстас нусидели, скорее. Но я здесь все равно сбоку припеку. В доме. Не поняли. Читаем дальше. Потому что там про это как раз. Смотрите, там в доме возник конфликт. Из-за сына всегда конфликт в доме. Дел сынов, из-за сына конфликт с намусе. Да, ну вы не понимаете. Не у меня спрятите. Брат старший. А что ревереснее броли? Он уехал учиться, мне ему если было 18 лет. Представьте, ребеночек от любимой мамочки из дома прррк, и улетел. Мильма сунялись, но мамо. Ну и вот, и остался один сын, и мне вся любовь. И лико вина сынус, и виса мяля мама. Любимый ребенок в доме. А раз в полгода он вайкас приезжает. Намусе. И вина как мятус приезжает, голодный, алканас. Худющий. Щеки впалые такой весь такой. Каулы и рода. Мамы там сердце кровью обливается. Она его мама откармливает. Щедис. А я сбоку вселее. Припеку. И мытина ей. Вот что-то там, там пукашкой сбоку шоне. И я такой обижаюсь. Аж... Меня забыли, сына возлюбленного. Ман тайп скауду, меня помирша милима суна. Поэтому говорю, когда ребенок в доме появляется, всегда конфликт у братьев. Kai tik tai gimsta vaikas šeimoje, pas brolius konfliktas. Это хорошо, потому что так ты не узнаешь, gerai. Что ты эгоист, никак. Нес, ты кем не сужиноси, как ты есть эгоист. А чтобы узнать, что ты эгоист, тебе надо братика, сестричку. И чем больше братика, женотом, который эгоист, оставляй как воду у брони сестру. Ком, кво долгёю, то мажё эгоизма. Ой. Ой, да. Ну, тут можно уже и про Пашку рассказать, но оставим для другой проповеди. Мне жарко, я тут с вами распыляюсь настолько, что мне жарко стало. Переходим к старшему сыну. Здесь было все наоборот. Вересни сынус. Че было виска с отверщей, него ж Пашка. Старший был дома, а младший где-то гулял. Вереснисис был на мусе, и унеснисис кашкур ты клайджи. И, короче, старший сын был его на поле, как говорится, трудился, все правильно, молодец. Он эту вересницу сынус был у косе, и возвращаясь, приблизился к дому, услышал пение и ликование. Эйдамас на море присятенец при судибас, ишгирду музыка и шокюс. Представьте, какое гуляние там было. Įsivaizduokite, kokios linksmybės buvo. И призвав одного из слуг, спросил его, что это такое. Jis pasišaukė tarną ir paklausė, kas čia dedasi. А мне нравится, есть такой тип вестников, которые так классно передают атмосферу. Man patinka, yra toks tipas žininešių, kurie taip perduda atmosferą. И это такой приходит, довольный такой, улыбка до ушей, говорит, брат твой нашелся. Сугрижа того бролис. Заколол откормленного теленка, потому что принял его здоровый. И представь все на контрасте. Тут такой довольный. И виска с контрасте. Тут на веселье. Брат нашелся. Джаугеси, отсраду бролис. А у того... Вот тас...
мордочку истянула. Видели сусетрауке. Жабу посыгнула. Интересно, да? Он осердился и не хотел, и буквы стал. Тогда еще супико, и не норейте намо. Ай, красавела. Я вам скажу, чтобы эту притчу понимать, надо быть отцом. Вот. Там, как супрасти, щита полигене, Марике, будьте тевом. И сыном одновременно. И то по чесуну. То по чесунуме. И одновременно сыном. Потому что, ну нету, потому что иначе ты не побываешь во всех ролях одновременно. Не сту вину мету не побуси в Иисусе ролисе. И отец вышел. Тевас ищеяс. И зовет его, сын. Продеял в один тие ведун. Но он сказал в ответ отцу: вот я столько лет служу тебе и никогда не переступал приказания твоего, но ты никогда не дал мне и козленка, чтобы мне повеселиться с друзьями моими. О, я открыто тебе, что я у тех мету тау тарнаю, и никогда того исакима не пержингил, ту мне карту не седавес, не ожуко посилингсмите с другейс. А когда этот сын твой, он его даже братом уже не называет. Все, он же умер для меня еще если, тогда. Если у тогда мире дел ман. Какой ты мне брат, Кондрат, мне брат. Я у небе в ролис ман. Тамбовский волк тебе брат, как говорится. А когда этот сын твой, расточивший имение свое с блудницами, пришел, он даже знает, как он его расточил, с блудницами именно. Bet vos tik sugrįžo šitas tavo sūnus pralyjęs tavąjį turtą su kekšėmis. Пришел, то ты заколол для него откормленного теленка. Tu tuojau jam papjovei nupenėtą veršį. Где оно? Где оно кроется? Kur slypi paslaptis? А? Вот нашего сердца. Mūsų širdies. Мы читаем вначале. Отец разделил имение между братьями. Тевас подалио сунумс поликима тар бролю. Я вхожу в очень глубокую сферу. Ащейну и наследие. Гиля сфера павельни. Которое Иисус приобрел и разделил между братьями. Ир подалио тар бролю. Чье оно? Кено шитас павелдас? Где оно? Кур тай? И кто им распоряжается? Ир кас ей валдо? Алло, вы со мной? Ар юс су маними? Наследие принадлежит тебе, и ты им распоряжаешься. Павелдас приклоусо тау, ир ту ей валдай. А претензия звучит. О претензия скамба. Ты мне не дал. Ту мне не давей. Козленка. Ты мне не дави ожуко. Я возвращаюсь к этим управителям. Аж грешту при ту вальдитую. Наследники, они управляют. Ера вальдитуей. Они управляют имени. Е валдо та турта. Они распоряжаются имени. Не понимаете? И отец ему говорит: сын мой, ты всегда со мной, и все мое твое. Vaikeli, tu visuomet su manimi, и visa, kas mano yra, ir tavo. А потом он говорит самую классную фразу. Bet po to и о том sako... надо было радоваться и веселиться, что брат твой был мертв и ожил, пропадал. И нашелся. Bet reikėjo patauti bei linksmintis, nes tavo brolis buvo miręs ir vėl atgyjo, buvo žuvęs ir atsirado. Небо радуется. Dangus džiaugiasi. Это больше, чем наследие. Tai daugiau nei paveldas. Это семья. Итак, tai шима. Итак, здесь, конечно же, очень интересный момент. Čia įdomus momentas. Себя ты ловишь в этих позициях этих детей. Совету погаунят то себя позиции себя вайку. Дожняуся себя ловят. Жмонец погауна себе. Младшего сына. Явняуся я сынов, не достоин быть твоим сыном. Вертас, и одновременно в позиции старшего сына. Ты почу ты мне ничего позиции, не дал. Ты мне ничего не давей. То есть это классическая позиция нынешнего
грустно сказать, но очень часто распространенного состояния человека. Шиолайкинио жмогоус. Да, да. И это очень хорошо показывает вообще состояние сегодняшнего даже и христианства. Потому что из двух из этих притч не взято ничего позитивного, взято только негативное. Почему да? Мы нашли себя в том, что мы недостойны, мы осознав папу, почему-то в нашем сознании сформировалось, что я теперь недостоен. Это гордость чистой воды. Ты раньше думал? Чистой воды гордость. Ты раньше думал? Да? И тут ты мне ничего не дал? Это что есть, чем манеку не дави? Это эгоизм. Это эгоизм. Чистой воды. Поэтому. То дело. Если ты в себе находишь это. Иго ту советы и ранде. Отвергни. Отсижади кто. Отвергни. Скажи, это не про меня. Посаких ты не про меня. Это не про меня. Ты не про меня. Это про кого-то. Ты кого я не знаю даже. Кошня пожистых. Но это не про меня. Ты не про меня. Это не про меня. Ты не про меня. Я сын. Аж сынус. И папа меня любит. И тевас меня милий. И рдангу жеугеси. И все принадлежит мне. И вискас приклоусо ман. Все мне принадлежит. Вискас приклоусо ман. И я хочу брать и беру. Аж норю им терему. Услышь ты? Ишгирските. Мне надо, я беру. Ман рейке ашиму. Да. Режу бычков. Пьяуну вершус. Он говорит, здесь интересно, старший сын говорит, я тебе служу. Вирялся сыну сако, аш тау тарнаую. Это бывает с теми, кто служит. Ты бы у нас с этой понимаете, парадокс сегодняшним христианам. Понимаете, как парадокс, что лакинь и крещенибе. Вот ты служишь, ты стараешься. Ты стенгаешься, ты тарнауя. Я чувствуешь себя как тот старший сын. Ой, у тебя всякий просверялся сынус. А другой раздолбай, разгильдяй. О, китас промужденный. Вышел на сцену, поплыл. Сцена, и поплыл. Ее плаукти. И ты слышишь, как это возможно? И как пусть перебегали. Я тут служу. Аж их тарнау. У меня посты, молитвы. Аж посникал и бедёся. Буджу ногтимис. А поплыть меня так не получается. У манты плаукти не ищейно. А он тут выскочил такой красавчик. О, если шоку, как тут сгражались. Нос вытер. И пошел. Тач. Носи носивали. Ир... Тач. Ир тач. Тач. Алло, совестливые люди, проснитесь. Саженинги жмолес, пропускайте. Проснитесь, совестливые люди, вас совесть обманывает. Юсу сажене, юсу обгудене. Ваша совесть юсу вам сажене, врет. Юмс мелоя. Не слушайте ее, она плохой советчик в этих вопросах. Не клаусикете ее, если блогос патарея, что все клаусимуся. Вообще, у папы любимый сын самый трудный. Еще спасибо, пац. Мелимяуся сынус под таскурис сункус. Не верите мне. Не тыките мне. Читайте Библию сами. И тыките Библию. Сами тогда. Поэтому. То дел. Детство. Детство. То дел вайкисте. Христианское младенчество. Крещенышка вайкисте. Это суета. Тара туштибе, туштибе. Сыновство. Сунисте. Это то место, где ждет Бог каждого из нас. Та вета, кур Девас лаукя кеквену из мусу. Амен? Амен. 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 Поэтому то дел. Пусть каждый внутри себя примет,
Priimkite. Сначала просто примите. Tiesiog priimkite, sutikite su šita mintimi, kurią transliuoja dangus. Ты мой сын. Tu esi mano sūnus. Просто согласитесь с этой мыслью. Tiesiog sutikite su šita mintimi. Какое бы сейчас для твоего сознания революционное не было. Kokia bebūtų revoliucinga tavo sąmonė. Как бы ты себя не чувствовал по-другому. Kaip tu nejaustum savęs kitaip. Priimi эту мысль. Priimk šitą mintį. Я сын Божий. Aš Dievo sūnus. Я сын Отца Небесного. Аж дангишко Дева сынус. Есть отец. Аж трють дангишко Дева. Я не сирота. Аж не нашлайтесь. Я не наемник. Аж не сам Денис. Сын. Аж и все сынус. Имение отца, и оно принадлежит мне. Тево туртас приклоусу ман. И по мере моей зрелости ир я распоряжаюсь лиги, этому имению. Аж валдоушита турта. По мере зрелости погал, ты распоряжаешься ту валдей шита турта. Как сын. Потому что наследие отца принадлежит сыну. Амин? Амин? Ну, так же, что ты не один в семье. И рашку, как ты не вена шимая. Ты не один в семье. Ты не вена шимая. Артур, да? Ты не один в себе. У Артура много братьев, сестры. Все у Артура есть. Ты не один в семье. Ты не веноши моя. О, Гаила. Иисус, он говорит великолепную вещь. Иисус сказал по идому далека. Все предано мне отцом моим. Вискас ман мано тево тюдота. Слушайте. И никто не знает сына, кроме отца. И некас не жино тево скиру суну. И никто не знает отца, кроме сына. И некас и некас не пожиста тево тюкты сунус. И кому сын хочет открыть. И кому сынус понарез опрячьте. Амен. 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 Отец знает сына, и сын знает отца. Тевас пожиста суну, и сынус пожиста тева. Она мощна, да? Кеп ты галинга. И что потом происходит? И касивикста. Сын может открыть отца. Сынус гали отверти тева. И кому сын хочет открыть. Ир кам сынус понарез опрячьте. Ты узнаешь отца, когда сыновья открывают его тебе. Тева, когда сынус стал и отверя. Мы узнали отца, когда мяс, Иисус открыл его нам. Мяс пожинуме тева, когда Иисус мумс отверя и. Поэтому ты не можешь открыть отца, если ты не гали отверти тево без сынус. Jeigu nesi sūnus. Да. Поэтому с евангелизмом проблема. Todėl su evangelizmu problemos. Сегодняшней церкви. Šiuolaikinėje bažnyčioje. Что ты не можешь открыть отца, потому что ты не сын. Nes tu negali apreikšti tėvo, jeigu tu nesi sūnus. А где же место, которое я хотел вам зачитать, которое я должен закончить эту проповедь? Aš turiu perskaityti, jums turiu pabaigti. Ефесянам. Ефесиечамс. И нас, мертвых по преступлениям, оживотворился Христом. Мус мирусис нусикальтимыс прикеля гивенте су Христуми. Мы должны понимать, что рождение свыше. Мы должны понимать, что отгимимас из аукшто. Это и есть воскресение духовно мертвого человека для жизни с Богом. Ты ира прикелимас двасиню, мирусю двасиню жмогаус гивенему и судеву. Когда ты родился, ты воскрес. Кай ту гимей, ту присекелий. И нас, мертвых по преступлениям, оживотворился Христом, благодатью вы спасены, и воскресил с Ним, и посадил на небеса во Христе Иисусе,
Mūsų mirusius nusikaltimais prikėlė gyventi su Kristumi. Jūs jau kiek esate išgelbėti malonė. Prikėlė ir pasudino danguje Kristuje Jėzuje. Kuda patėrianai sin vernulsa? Kur grįžo prarastas sūnus? В дом к отцу. И тево на мус. Так здесь и сказано. Воскресил с ним и посадил на небесах. Прикели и посадил на дангуя. Мы вернулись. Мяс грижуме. К отцу, домой, на небо. Мяс грижуме по стево, на мой дангу. Там, где Иисус, старший, там, кур, старший брат наш. Там, кур верялся с мусу бролис Иисус. И он обрадовался. И рис апсидюге. Он хороший брат, он обрадовался. Из гярас бролис, рис апсидюге. Амен. Воздайте ему славу. Это доки тем шлове. Будем прославлять? А шловенцами? Небо будет радоваться сегодня? Андангушинен бус джоуксес. Ангелы радуются. Ангелы джиугеси. Каждый раз, когда в твое сердце карта, приходит это осознание, то, что сувакимас, ты сын Божий, ангелы, они валё, ангелы шелка валё, я джиугеси. То, что ты возвращаешься в дом. Не сту грешти по стеваному. И ангелы служат тебе. И ангелы тернауя тау. И все мое твое, говорит Отец. И вискас космону и ротово колбатау тевас. И нету для тебя закрытых шкафов. И нера та... нету тау закрытых тумбочек. Нету закрытых комнат, куда ты не можешь камбарю, ходить. И просто не гали ейте. Сыновья возвращаются в дом. Сунус гришта на мол. Сердца сынов. Ширди суну. Они открываются к отцам. От сиверя тевамс. Они возвращаются домой. И гришта на мол. Ты не один. Ту не венас. Ты сын отца. Ту тево сунус. Небо оно с тобой. Дангу с тобой. Все небеса они ликуют. Иисус дангу с чоу. Ангелы знают сыновей. Ангелы жидают. Поверьте, ангелы, ангелы пожиста сонус. Ангелы знают каждого сына. Ангелы пожиста кеквена суну. Ангелы слышат голоса сыновей. Ангелы гирде суну болсус. Ангелы, они служат сыновьям. Ангелы тарнауя сунус. Слово сына для них сынов такое же, как слово отца. Токской пер тево. Потому что сыновья управляют в доме. Валду на мосе. Потому что сыновья, они созидают дома. Не сунус стату на мус. Отец любит меня, я возлюбленный сын его. Отец любит меня,
Я возлюблен. Приходи прямо сейчас в дом Отца. Отец любит меня. Я возлюбленный сын. Аллилуйя! Просто сейчас я вижу, как Отец любит режет телят. Пьяунавер щукус. Я чтобы накрывать стол для детей своих. Отец любит меня. Отец обнимает сыновей. Дева с обкабину сын. Я возлюбленный сын. Одевает их в новую одежду. Отец любит меня. Начни это видеть, эту грудь. Я возлюбленный сын. Ты приходишь к отцу, бросаешься и прошлёшь. Отец прижимает тебя к груди. Дева с обкабину дверь приглушит. Говорит, сынок, я так рад тебя видеть. Я так рад тебя видеть, сын. Дева с милым она. Как отец переодевает тебя. А еще милым оснус. Дева с милым она. Как отец приглашает тебя за стол. Дева с милым она. Аж милым аусес йоснус. Aš mylimiausia jo dukra. Tėvas myli mane. A сейчас я вижу старших сыновей. Aš mylimiausia jo sūnus. Которые стоят с улыбками до ушей. Aš mylimiausia jo dukra. Которые подходят и обнимают братья. Kurie pasitinka brolius. И говорят, я рад, что ты в доме. И сако, аж югоси, като на мосте. Я рад, что ты в доме. Аж югоси, като если на мосте. Аллилуйя! Я так рад, что ты в доме. Чугаси дангус! Чугаси дангус! Чугаси дангус! Чугаси дангус! Девас мили мана. Берите в дом всех близких теперь своих. Аж мили мауса с йосу. Мамочки, берите своих детей, сыновей, дочерей. Имки для слова Христу. Берите всех близких. Берите соседей, друзей, знакомых. Просто в дом приводите к отцу. Поимките Юас, маму постева. Может, они еще не знают, что они дети, что они сыновья. Но через тебя, сына, им откроется отец. Через тебя, через сына, им откроется отец. Им сосеверстве вас. Берите. Приводи. Сказ приклосоя. Приклосоя. Угощайте. Ир вискас кас приклосоя. Вино. Вино. Приклосома. Вино. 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 Пейте вино. Сыновья, пейте вино. Сунус, герките вино. Аллилуйя! Лейси винос, чокс по винос лейси! Чокс по винос лея силой своей, о, я! Чокс по винос лея силой своей, каллигарту! Чокс по винос лея силой своей! Чокс по винос лея силой своей! Чок смови нас лея силой своей. Чок смови нас лея силой своей. Чок смови нас лея силой своей.
Džiaugsmo vynas liesi laisvai. Džiaugsmo vynas liesi laisvai. Džiaugsmo vynas liesi laisvai. Aš geriu džiaugsmo vyną. Džiaugsmo vynas liesi laisvai. Džiaugsmo vynas liesi laisvai. Džiaugsmo vynas liesi laisvai. Džiaugsmo vynas liesi laisvai. Aš geriu džiaugsmo vyną. O, aš jaučiu tą saldų skonį džiaugsmo vyno. Jis saldus. Jis ateina jėga, ateina džiaugsmas. Ateina pilnatvė, nes tėtis myli mane, nes jis iškėlė puotą. O ramana nerekerėme, o ramana kėlė nerėme nekei, o ramana kėlė nemo lodo moro lo, o ramana kėlė maro lodo lelele. O ramana kėlė nerekerėme lelele. Džiaugsmo vynas liejasi laisvai. Ir aš geriu. Džiaugsmo vynas liejasi laisvai.
bažnyčioj. Laisvą danguje. Laisvą. Iš dangaus pripildo dangus. Laisvė iš dangaus pripildo Dievo vaikus. Džiaugsmas iš dangaus pripildo Dievo vaikus. Laisvė iš dangaus pripildo Dievo vaikus. Džiaugsmas iš dangaus pripildo Dievo vaikus. Laisvė iš dangaus pripildo Dievo vaikus. Laisvė iš dangaus pripildo Dievo vaikus. Džiaugsmas iš dangaus pripildo Dievo vaikus. Džiaugsmas iš dangaus pripildo Dievo vaikus. Aš tikiu, kad tiesiog dabar vyksta išgydymai. Priimk, priimk, jeigu skauda sanariai, priimk. Sanarių skausmai pasitraukia Jėzaus vardu. Ramasi. Išgyja sanariai, sanariai, sanariai. Ir mano sanarys. O, kas jaučia palengvėjimą, pasakyk. O, ramanaki, ramanasi. Ten, kur šventoji dvasia, ten yra laisvė. Ten, kur šventoji dvasia, ten yra laisvė. Laisvė, laisvė. O, jeigu patok dvižica. Jam negaila. Jam netrūksta. Dangui netrūksta. Ten nėra taip, kad vat, biškį daviau ir viskas pasibaigė. Nėra. Beribė, malonė, Dievo malonė, beribė. Jo gerumas, beribė. Beribų. Džiaugsmas beribų. Kiek tu gali išgerti, tiek tu ir išgersi. Kiek tu gali priimti, tiek tu priimsi. Kiek tu jauti, kad tu vertas, tiek ir priimsi. Aleliuja, dėkojam, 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 džiaugiamės. Džiaugiamės, džiaugiamės, džiaugiamės. Dangišką džiaugsmą, už laisvę, už tavo buvimą, už tavo angelus, už šventosios dvasios veikimą, už gerą žinę. Aleliuja, aš mylimas Dievo sūnus. Aleliuja, jis padalino mums savo turtą, viskas, kas yra jo, priklauso tau, viskas, kas yra jo. Priklauso tau ir man. Viskas, kas yra jo, priklauso tau ir man. Aleliuja. Viskas, kas yra jo, priklauso tau ir man. Viskas, kas yra jo, priklauso tau ir man. Aš turtingas ir tu turtingas. Tu ant tiek turtingas, kad gali pasidalinti. Nes tau tiek net nereikia. Nes yra taip daug, kad tau tiek nereikia. Tu gali pasidalinti džiaugsmu. Tu gali pasidalinti ramybę, kurią turi. Tu gali pasidalinti gerom naujienom, viltimi, viskuo. Materialiais dalykais, viskuo. Nes tu turtingas.
Nes Dievas viską atidavė savo vaikams. Aleliuja. Atdai mus slavą. Аллилуйя, ачу. Спасибо, пастор, за классное слово. Аллилуйя. Амин. Будьте палайминты. Visos мамos тегул būna palaimintos, припildytos, džiaugsmingos. Аминь.